Было обычное утро. Я лежала на кровати. И вдруг, когда я думала, куда же уехали родители, они мне сказали только, что они уехали по делам. Я услышала очень подозрительные стуки. И еще стуки. И еще. Мне стало страшно. Я решила встать и посмотреть, что там было. Но только я не успела дойти, как... Если хотите продолжение и узнать, что она увидела, то, пожалуйста, давайте наберем 100 лайков, ведь для вас это просто.